в те прекрасные времена, когда мужчины были так галантны, что при встрече всегда снимали шляпы, а выходя из-за стола, обязательно говорили «спасибо». Случилась эта история про 4 друзей. Вы не мушкетеры, вы просто белошвейки! Которых, кажется, звали... Атос. И еще... Портос. И, разумеется... Арамис. Ну и, конечно... Д'Артаньян! Соловей слетел на розу, страстью упоен, из шипов не замечая, слился с розой он. Вы же голый! Нет-нет, уверяю вас, все было совсем не так. Господа, если бы вы знали, как мне нравится жить в Париже...